Стас, иди сюда. Стас, снимай меня. Давай. Видно меня, видно? Уже это включил? Да. Да, Артем, это да, канал вижу. Днепроленд. Мы тут немножко разожгли костерчик. Небольшой, да. Стой, так. Не такой у нас и большой, как бы. Давайте, ну чтоб сразу строго. Стой, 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 стой. Вот так вот стой. Видно меня? Да не, горизонтально снимай горизонтально. Горизонтально. Вот, он может упасть в любую секунду, поэтому внимание. Да, отлично, отлично, отлично. Да, нормально, Артем. Почти, ну, именно огонь как минимум 2, а может и 3 твоих роста. Вот это чувствуем сюда руку. Давай, фотографируй. Подходи ближе, покажешь, как ты большой. Там ближе горячо. Сюда перетяни. Да, тут можно согреться. Очень Мы сильно. подпаливали, чтобы покупаться ночью, потом согреться. Понял, возле него. Опа, согрел. Опа, падает. Падает, падает. А! Нормальное пожарище. Нет, если что, вы не переживайте, у нас огнетушитель, все дела, все подготовлено. Тебя не видно, Андрюша. А что видно? Видно костер. А почему видно костер? Ну, того, что он светлее. Да сейчас моя башка сгорится. Да, тут горячо, согласен. Вот тогда и меня видно. А вот тут видно. Видно, видно. Днепроленд. Попытка зажечь пионерский костер. Все рухнуло, поэтому у нас сейчас добротный костер. Можно купаться и греться.